Про ціни на пальне та прогнози стосовно майбутнього паливного ринку ми поговоримо з відомим експертом з цих питань, директором консалтингової компанії А 95 Сергієм Коєном. Пане Сергію, доброго вам ранку. Доброго Скажіть, зараз. Ціна на найпопулярніший бензин марки А-95 близько 15 гривень. Так скільки в неї закладається додаткових зборів, які йдуть у державну казну? Налоги на топливо в Украине составляют около 30-35 процентов. На да. дизельное топливо они немножко меньше, порядка где-то 26-27%, и, и на бензин порядка 35%. Это мы говорим об акцизном сборе и налоге на добавленную стоимость. Надо сказать, что то есть, если мы говорим о том, что бензин 15 гривен, то с каждого литра государство зарабатывает порядка 5 гривен. Ага. Такі гривен є крупнішим вигадополучателем в этом бізнесі. Ось нинішні великі податки на пальне вони запроваджені ще попереднім урядом, так і свого часу вони жорстко критикувалися з боку позиції тодішньої, тобто нинішньої влади. Чи може таке статися, що новий уряд таки скасує частину зайвих зборів, аби здешевити пальне? Ну хоча б на час кризи, як гадаєте? Я думаю, что такой сценарий маловероятен, и надо признать, что высокие налоги на топливо являются скорее правилом, чем исключением. Особенно если мы говорим о Европе, так. то они, в европейские налоги, самые высокие на планете. Если в Украине порядка 30%, как мы говорили, составляют налоги в цене топлива, то в Европе это 60-70%. Почему так дорого? Потому что по сути бензин, налоги на бензин это такой налог на богатство. То есть, если ты у тебя есть машина, значит, ты можешь ее заправлять, ты эксплуатируешь дороги, ты... Загрязняешь воздух, соответственно, с тебя э, берут большие налоги для того, чтобы строить дороги, для того, чтобы, э, опять-таки, экологические программы реализовывать, программы по развитию муниципального. У нас транспорта. выходит податок на засип выживания? Да, поэтому, безусловно, акцизный сбор ⁇ это всегда налог на потребителя. И э, это серьезный источник э, наполнения для бюджета. Хуже было раньше, вот в прошлом году, когда эти высокие налоги до бюджета не доходили. Вот это была проблема, когда водитель их на колонке платил, так. а в казну они не поступали. Сегодня они поступают, и мы видим, что... По-моєму, в марті цього року собрали на 800 млн гривень більше акцизного збору топліва, чим за аналогічний місяць прошлого року. Тобто це колосальні цифри, і, конечно, правительство особливо в условиях перманентного дефіциту не піде на зниження налога. Ну, Скажіть, ну чому держава зараз на взагалі не втручається в ситуацію на нафту як це робили попередні уряди, і взагалі які механізми впливу тут можна було б застосувати? Ну, на самом деле это не, не совсем так. Мы видим, что антимонопольный комитет сегодня проявляет интерес к ценам на топливо. Другое дело, что по сути ничего не меняется в этом рынке, Ось. так как и измениться особо нечему. Какова структура цены на топливо? Порядка 55% это закупочная стоимость так. нефти и нефтепродуктов. Все это мы покупаем по импорту. Еще 30%, 35% это налоги. И по сути остается 10%, 10 15 на прибыль заправочных станций, перевозку, хранение, зарплаты персоналу и прочие затраты на эксплуатацию этого бизнеса. Поэтому даже при желании, то есть заработок нефтетрейдера составляет порядка 50-70 копеек на литре. То есть считайте, если э, вот это и, и все пространство для маневра, которое может быть. Но без прибыли этот бизнес тоже не будет работать. И, и соответственно, э, маневр... нет, нет пространства для того, чтобы каким-то образом влиять на цены. Это пространство было бы, если бы в Украине была достаточная собственная добыча нефти. Так. Тогда за счет своих энергоресурсов мы могли бы не полностью обеспечить дешевое топливо, а хотя бы немножко слаживать колебания. Но зато э, ми бачимо, що нас відкритий ринок, і у нас зато немає проблем з топливом уже вот почті 10 літ. Пане Сергію ну ось зараз, коли ціни на пальне сягнули такого історичного максимуму, то деякі заправки пропонують певні марки бензину за зниженими цінами. Ось, скажімо, в одній з мереж з'явився бензин А 95 с які коштує дешевше звичайного, десь на півтори гривні. Як вважаєте, такому бензину можна довіряти? Знаете, я считаю, я придерживаюсь тут консервативных взглядов, и э, бензина, о котором идет речь, это топливо, которое изготавливается э, на нефтебазах, может изготавливаться на нефтеперерабатывающих заводах с добавлением большой части спирта или спиртов различных да. присадок к топливу. Э, Реакция потребителей на это топливо очень неоднозначна. Очень много нареканий есть, и по сути никто сегодня не контролирует качество этого топлива. Стандарта на него нет. В оперативном режиме никто его не контролирует. Поэтому, по сути, потребитель должен положиться на, Но купой, на, на совесть на этого производителя. Но, знаете, я вам скажу, что очередей нет за этим топливом, поскольку низкая цена это одна сторона вопроса, а другая это то, что его расход больше. Почему? Потому что спирт обладает меньшей теплоемкостью, его нужно больше для того, чтобы выдать такое же количество энергии, как при сгорании бензина. Поэтому это очень мнимая экономия, не говоря уже о том, что есть много нареканий и обращений потом э, э, в мастерские для так. починки автомобиля. И эта экономия, знаете, она очень призрачная. И не факт, что она вообще есть. Ну, а чи взагалі не впала из <клес> загалом, так, як из пального на украинских АЗС, в связи с необходимостью отримання якомога більш низької цены в конкуренции? Качество это такое больное место рынка, так. безусловно. И опять-таки почему? Потому что контроля качества государства не осуществляет никакого уже на протяжении порядка пяти лет. И, конечно же, чем выше цена, тем привлекательнее заниматься подделкой этого топлива и производить различного рода фальсификаты. И мы видим, что до сих пор нареканий очень много. Но в то же время тут надо признать, что иногда и водители, и потребители сами виноваты в этих нареканиях. Потому что, опять-таки, не бывает в этом рынке чудес. То есть не бывает так, что у кого-то очень дорого, а у кого-то дешево. То есть, условно говоря, все равно все торгуют более-менее из одних источников поставок. То есть все покупают в одних и тех же местах. Поэтому не может быть так, что разница в 10%. Чудес не бывает. И поэтому люди, понятно, не хотят сэкономить. Но опять-таки э, эта экономия очень мнимая. За счет того, что потом нужно ремонтировать автомобиль. Э, не говоря уже о том, что мы все э, дышим этими выхлопами, которые Просто я не, не могу а как же зараживать эти ситуации, когда держава не контролирует якость больного? Нужно доверять тем, э, кто уже имеет на рынке определенную репутацию. Мы видим, что уже все-таки видны лидеры, мы уже понимаем, где есть топливо нормального качества. Безусловно, есть нарекания на всех. Это, ну, наверное, так устроен потребитель, и я думаю, что и не безгрешны сами операторы. Да. Но где-то этих нареканий один из ста, да, где-то половина. Поэтому все уже понимают, где нужно заправляться, все видят эти заправочные станции, если она светлая, если она чистая, если там есть персонал, если там есть магазин, то нет никакой бизнес-логики в том, чтобы там продавать некачественный товар. Тому що ці гроші, які ти вкладуєш в такий об'єкт, просто к тобі назад не вернуться. Ну, от така обвикновена логіка, як в будь-якому при виборі любого товару повседнівного Ну, В принципі, ціни на деяких заправках вони практично ідентичні, так і це помітили навіть в антимонопольному комітеті і вже навіть попередили з цього приводу учасників ринку. Тобто, ми дійсно знову можемо говорити про якусь мову трейдерів, як ви гадаєте. Чистился. Дело в том, что это вопрос уже очень старый. Постоянный его антимонопольный комитет продолжает муссировать. Э, несмотря на то, что неоднократно эти исследования изучался опыт зарубежных стран, можно посмотреть опыт Европы, конкуренция настолько высока на рынке, ну, на топливных рынках и Европы, и, а у нас еще больше эта конкуренция, что цены у всех меняются практически синхронно. Да. Потому что если ты э, зазевался на подъеме цены, это приведет к тому, что ты... Э, сверхнормативный объем топлива, у тебя его просто может не хватить как бы, запасов для того, чтобы обеспечить такой спрос. Если ты на падении, забыл снизить цену, то уедут люди к конкуренту. Поэтому этот рынок, он очень э, динамичный. То есть цены меняются, особенно у игроков э, сегментов премиальных, да, которые э, там, где особо острая борьба идет за, за потребителя. Там не, не бывает так, что кто-то цены повысил, так. а следующий за ним повысил там, через два дня потому что все понимают все поставщики этого топлива они покупают это в одних и тех же местах и у всех синхронно меняется цена и закупки и так далее можно запросить контракты и посмотреть поэтому это скорее правило чем исключение то есть цены меняются синхронно так работает этот рынок во всех странах и Европе в частности ну просто интересно еще такую змову все таки вдастся до довести то как целид бьется на рынке пального? ну дело в том что за сколько 15 лет последних ни одного сговора не удалось антимонопольному комитету доказать. То есть много слов, много терминологии да. специфической, но реально никого не наказали и ничего не доказали. Поэтому необходимо, вместо того, чтобы просто, мне кажется, будоражить и потребителя, и тот же бизнес, необходимо просто разобраться в системе ценообразования, изучить опыт других стран и понять, что так устроен этот рынок и есть на нем конкуренция. Плохо, когда у всех цены одинаковые. Посмотрите, что у нас. У нас разлет цен на рынке порядка 10%. Сегодня 95-й бензин есть и по 16 гривен за литр, есть и по 14,70. Есть с сервисом, есть без сервиса, есть с магазинами без магазинов. Топливо евро 5, топливо евро 4. Выбирай, какую хочешь. Это и есть конкуренция. Плохо, когда все стоят в одной цене и торгуют, и тогда, конечно, существуют подозрения. А когда такой разлет, посмотрите вот на вашей улице Мельникова, на, возле телецентра заправка одна торгует дешевле на полторы гривны, чем заправка напротив. Это и есть конкуренция, потребитель имеет возможность выбирать. Скажите, а вот с последним часом, когда уже курс гривни дещо стабилизировался, как будет поводить себя цена на пальне, и чи варто очекувати падение цены? Как мы уже сказали, цены на топливо являются по сути отображением валютного рынка. Так. 90% цены формируются из валюты. То есть закупочная цена плюс налоги, которые в Украине установлены тоже в валюте, в частности в евро. Есть очень простая пропорция. При текущем уровне налогообложения и уровне цен на нефть стоимость топлива в Украине составляет примерно 1 евро за литр. Поэтому в условиях, когда курс постоянно меняется, смотрим, сколько э, стоит 1 евро, смотрим, сколько стоит бензин и понимаем, цена высокая или низкая. Вот сегодня евро там 15. 30-15-40, мы видим такие цены на колонках. Зрозуміло. Дуже вам за цю розмову. Сподіваюся, глядачі зрозуміли все, що, що ми сьогодні обговорили. Дякую, що завітали. Все.